Да? Вот. Это вечер после тяжелого дня. Вот сегодня вечер после тяжелой недели. Правда, она была политически тяжелая. Эта неделя предшествует, как я уже говорю, второй годовщине Майдана. Партия «Наша Украина» временно осталась без руководства, а председатель политисполкома Николай Катеринчук вообще вышел из партии. После отчета Верховной Рады министры обороны и иностранных дел оказались под угрозой увольнения. А министр внутренних дел Юрий Луценко, чье дело было передано к Генеральной прокуратурой в суд, заявил о политической расправе. Правящая коалиция приняла в первом чтении закон о кабинете ми министров, разработанный тем же кабинетом министров. Президент уже заявил о готовности наложить на этот закон вето, поскольку правительство берет на себя больше власти, чем предусмотрено Конституцией. И на этой же неделе общественная организация «Антикриминальный выбор» сообщила, что студенты около 50 вузов готовы начать предупредительную забастовку с требованием «Щербань должен сидеть в тюрьме». Я приглашаю к микрофону Владимира Щербаня. Добрый вечер. Владимир Щербань работал губернатором Сумской области с 2002 по 2005 год. В том же году был объявлен международный розыск. Спасибо, что пришли к нам в программу. Вы, наверное, не знаете, что новость о вашем внезапном возвращении дал в программе «Свобода слова» две недели назад лично министр внутренних дел Юрий Луценко. Это была пятница 3 ноября. Щербань, давній біженець з України, який має проблеми із законом. Він дуже очевидно просив ініціаторів вчорашнього антизаконного шоу, антиконституційного шоу, відсторонити Луценка, бо інакше він побоюється приземлитися на батьківщину. Тим не менше, я залишився. І завтра міліція буде зустрічати пала Щербаня з не дуже теплим прийомом на українській землі. Ви ожидали такий прийом? Да, я ожидал такой прием, и я очень беспокоился за то, чтобы Луценко не покинул свою должность до моего возвращения в Украину. Иначе тогда бы это не было понято вообще. А так я очень жалею о том, что Луценко не встречал меня в аэропорту Борисполь, как он обещал с цветами и со всей коллегией министерства. Мы обращались к руководителям ан антикриминального выбора, да, люди, которые вот эту акцию готовят против вас вузов, да, и мы попросили дать нам список вузов, которые готовы бастовать. Список мы не получили, потому что руководители нам сказали, что они боятся, что на студентов будет оказано давление. Только руководитель Сумского отделения дал нам информацию. И поэтому наш свободный микрофон установлен в Сумах, где работает корреспондент ICTV Ольга Новикова. Добрый вечер, Ольга. Добрый вечер. Ольга, кто у вас собрался у микрофона? Сум. Мы находимся в самом центре Сум, именно в том месте, где два года назад был расположен студенческий лагерь. Тогда студенты протестовали против объединения вузов в один и против старой власти. Сегодня собралось очень много студентов, и у них очень много вопросов к бывшему губернатору Сумской области. Первый вопрос задает Александра Визе. Меня зовут Александра Веснич, я студентка Сумского государственного университета и депутат горсовета от ночного дозора. Скажите, пожалуйста, Владимир Петрович, губернатор должен быть гарантом прав и свобод людей в регионе, в той области, которую он возглавляет. Почему в 2004 году против студентов организовывали такие бесстыдные акции? Почему угрожали нашим родителям? Почему лишь на мою маму Елену Шученко вызывали в его администрацию? Почему нас связали? и закрывали, закрывали в тюрьме. Почему это происходило и что в это время делали вы? Вы же приезжали к нам тогда в Андреашевку и обещали, что ни один волос не упадет с головы студента. Почему? Значит, я отвечу на этот вопрос, Александра как губернатор Сумской области, что я всегда стоял на защите студентов, прав студентов, всегда пытался убедить студентов, чтобы те шаги, которые делает администрация, они будут на пользу высшего учебного заведения Сумской области, которое мы думали сделать первыми в стране. Самый крупный вуз, который действительно будет выпускать студентов высшей квалификации, в том числе и преподаватели получат те блага, которых они не имеют на сегодняшний день. Это заработная плата, это докторантура, аспирантура, это возможность совершенно новых изысканий научных, исследовательских. И вот то, что сегодня говорят, что студентов кто-то притеснял, студентов никто не притеснял, тем более власть. Мы убеждали студентов на протяжении трех месяцев, трех месяцев беседовали. И лишь когда вмешались в процесс э, противостояния власти по объединению вузов, вмешали, вмешалась политика, причем вмешались ну, скажем так, варяги из западных регионов в камуфляже, которые были далеко не студентами, а имели за плечами богатый опыт Приднестровья, Чечни и так далее, акции протеста против власти. Вот тогда только власть сказала свое слово, и то в рамках закона. Поэтому никого, ни единого студента в Сумской области не обижали. И вся эта политика, которая разыгрывается, она разыгрывается на протяжении 2004 года, 2005 года и относительно меня и 2006 года и я думаю что те шаги которые мы делали они были все-таки правильные эти шаги и если знаете я всегда говорю так мир не без дураков не было бы дураков не было бы умных понимаете поэтому кто-то может быть где-то на уровне самом низ, нижнем и перегнул палку но это не значит что власть была против студентов, что власть против молодежи. Власть всегда была с молодежью, будет и есть на сегодняшний день с молодежью. Хотя я не во власти. Ольга. Ольга. Ну, вы знаете, у нас очень бурная реакция на площадке. Студенты абсолютно не согласны с этим ответом. Вот сейчас я предоставлю слово еще одному студенту Национального университета Николаю Чернотицким. Владимир Петрович, э, в ходе акции лета 2004 не было ни одной политической партии, которая, которая заявила что о открытой поддержке и не открытой тоже. Не было ни одного флага, не было ничего. Владимир Петрович, вспомните подброшенные гранаты, спо, которые потом оказались учебни, учебными. Вспомните подброшенные наркотики, криозот. Как вы это прокомментируете? Вы тогда губернатор. Студия. Я думаю, что если э, это студия или передача, когда-то возьмет наши видеоматериалы и покажет всей Украине о том, что происходило и что было в действительности. То я думаю, что многие откроют глаза на те процессы, которые были в Сумской области в 2004 году. Еще один вопрос, Ольга. Алло. Значит, у нас есть еще Семен Солотенко, который поддерживает Ольга. Семен Солотенко, который поддерживает антикоррупционный выбор. Владимир Петрович, прежде всего я хочу сказать, что я неоднократно сам подвирался гонениям во время этой революции, поэтому говорю, что я не студент, это просто ну, некрасиво. Я лично сутки просидел в милиции. Так я не студент, и на мне камуфляж, ну это просто смешно. А лично у меня к вам такой вопрос. Владимир Петрович, в 2004 году Сумская область ославилась еще и президентскими выборами, тем уровнем фальсификаций, теми погромами, которые тогда были, когда э, били людей в Тростянце, когда били людей в Белопольском районе, когда э, что творилось в аграрном университете во время выборов. Скажите, пожалуйста, глядя в глаза всей стране, что вы к этому, как губернатор, не причастны и админресурса не было. Глядя, глядя в глаза всей стране, говорю, что я к этому не причастен. Я хотел задать вам вопрос следующий. Вам на площади, в том числе и честной аудитории, и всему, ну, скажем, всем зрителям, которые нас видят. Скажите, пожалуйста, рейтинг сегодня министра внутренних дел высокий? Высокий, выше моего, я понимаю. Скажите, кто стоит во главе антикриминального выбора? Кто возглавляет структуру? Брат. Луценко, Сергей, вот передо мной письмо, которое датировано 10 марта 2005 года. Я прочту последнюю фразу. Кстати, мы его приглашали на программу. За результатами службового расследования, обставин, которые произошли 6-8-2004 года, в села Андреяшевка, Роменського району неправомірних дій з боку працівників УМВС України в Сумській області не встановлено. Прокуратура Сумської області за результатами перевірки законності дій працівників УМВС України в Сумській області 19.08 2004 року. Винесено постанову про відмову порушення кримінальної справи відносно працівників міліції на підставі пункту 2 статті 6 за відсутністю в діях е, в діянні складу злочину з повагою міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Це лист, який підписав Луценко. Так що, будь ласка, всі претензії до Юрія Луценка і до Сергія в тому числі. Це має відповідь на це питання. Спасибо, Ольга Новикова. Мы получили атмосферу в суммах, мы поняли, что думают студенты. Спасибо, есть ли вопросы Владимиру Черпину в студии? Пожалуйста.